Встреча бизнеса и власти на свежем воздухе. Очередная конференция предпринимателей в традиционном формате, без галстуков, но на актуальные темы. И на этот раз в Костре собрались не только уже знакомые котовские бизнесмены, но и те, которые ими только планируют стать. Бизнес, который пользуется мерами поддержки, эффективнее. Этими словами открыл встречу заместитель генерального директора Фонда развития моногородов Евгений Подшивалов и обозначил вектор дальнейшего диалога. Сложно ли пользоваться поддержкой фонда и что сделать, чтобы упростить эту задачу? Одна из целей была как раз переговорить и с региональной властью, и с местной властью, и с бизнесом, удобно ли пользоваться нашими мерами поддержки или нет. Коллеги врут, что удобно. Но мы работаем над тем, чтобы было на самом деле удобно. Вы знаете, что Министерством экономического развития на федеральном уровне была проведена большая работа, и стратегическая сессия была проведена на тему того, как модернизировать эти меры поддержки. Мы сделали сборку, 27 апреля мы ее представляли для всей Российской Федерации, для всех моногородов, которых 319, меры поддержки моногородов. Они не адресные, не все являются адресными. Адресные все есть в Котовске. Это и ТАСЭР, и фонд работает, и учебу прошли. ТАСЭР или территория опережающего социально-экономического развития. Этот статус Котовск получил в прошлом году. Зайти в город и стать резидентом уже готовы сразу несколько бизнесменов. Все они выступили с презентацией. Среди них проект по строительству оптово-распределительного центра. Планируем стать резидентом территории опережающего развития Котовск. Соответственно, проект Тамбовский ОРЦ, но площадка индустриального парка Котовск. Здесь на этой площадке 43,5 тысячи тонн продукции временного хранения. Из них 30 тысяч тонн овощи, 10 тысяч тонн фрукты, 1500 тонн мяса по видам, по различным, значит, соответственно, рыба, морепродукты 1000 тонн, молоко, молочные продукты 1000 тонн. Долговременное хранение – это 9-10 месяцев. Все камеры температурного режима по фруктам, они с газовой средой регулируемые. Соответственно, вот такая история. Доработка, переработка продукции, ну, скажем так, она порядка больше 60%. По овощам она практически 100%. Отдельно интегрирован блок по обвалке мяса и его там, как говорится, дальнейшей немножко доработки, переработки. Также здесь цех по сушке овощей и производство сухих завтраков и обедов интегрирован, достаточно неплохой проект. Аналогично мы делаем в Тутаеве, но здесь меньший объем, здесь порядка 3000 тонн будет по сухим завтракам и обедам. Бизнес крупный, и желание прийти именно в Котовск понятно. Те льготы, которые получает потенциальный инвестор на этой территории, действительно серьезные. Тем более, что одно из условий ведения здесь работы является создание рабочих мест. Вы представьте себе 600 человек, да, но даже пускай не 600, на первом этапе там будет, ну, там 150 потом или что-то такое, да, вот все сотрудники, которые будут строить, да, все вот эти вот люди, сколько субподрядчиков сюда войдет. Представьте, вот этот весь круг людей, он должен был бы на другой территории, грубо говоря, платить, ну, порядка на 20% больше взносов там по фондам, только на оплату труда. При том, что средняя зарплата в регионе, там, ну, пускай 26 тысяч, 25 тысяч, да, то есть получается, ну, возьмем 30 тысяч. Посчитайте размер, сколько денег мы экономим, можем реинвестировать. Естественно, это правильное решение, и я думаю, что в данном случае оно абсолютно правильно в русле экономической политики помогает, да. 4 резидента, интересные идеи, особое внимание бизнес-сообщества и гостей конференции вызвал проект местного предпринимателя по обработке, хранению и отгрузке зерна, в том числе и бесконтактной. Сергей Кобзев в бизнесе человек не новый. Взвесив все «за» и «против», решил расширить горизонты и попробовать себя на территории опережающего развития. Идея она была уже давно, но в связи с тем, что город Котовск получил статус территории опережающего развития, налоговая база уменьшилась и намного, я принял решение укрупнить, развить свой бизнес именно в этом направлении, в строительстве зернокомплекса.
по хранению, подработке, сушке, подготовке зерна к дальнейшему ему переработке. Объем хранения зернокомплекса будет в пределах около 10 тысяч тонн. Вот. Мы также будем оказывать не просто хранить, мы будем оказывать услуги подгрузки, как авто, ЖД транспортом, потому что зернокомплекс будет находиться рядом со станцией Тамбов-2. Вот. А уже в следующих этапах развития это уже план по переработке зерна в муку и в крупы различных сортов, с дальнейшим ее фасовкой, доведения до конечного потребителя. Но это в перспективных планах, конечно, все сразу невозможно сделать. Все и сразу и не потребуется. Проект рассчитан на 3 года, срок окупаемости в пределах 6-7 лет. А главное, потребуются трудовые ресурсы. И здесь котовский бизнесмен будет отдавать предпочтение своим землякам. Когда будет уже на полной мощности работать проект, то в пределах до 50 рабочих мест будет создано с помощью, как говорится, нашего предприятия. Будем предпочтение отдавать только котовчанам, конечно, и в первую очередь. Я же уроженец своего города. Кого же мы будем еще нанимать в первую очередь? Только котовчан стараться. Инвестпроекты представлены. Глава города призвал котовский бизнес по максимуму использовать все инструменты, которые предлагает фонд. Алексей Плохотников обратился к котовским бизнесменам последовать примеру земляка и становиться резидентами территории опережающего развития. Будем работать. Знаем, что надо делать, знаем, куда идти. И мне понравилось, что и котовский предприниматель сегодня понял масштабность этих дел и понял, что может поучаствовать в этом. Вот это здорово. Это вот хорошо. Одно могу сказать, что мы все укладываемся в ту стратегию, которую проводит наш губернатор Александр Марьевич Никитин. То есть производство нашей продовольствия в экологически чистой регионе. То есть экологически чистое продовольствие, потому что большинство из них, вы видите, это переработка сельхозпродукции. И даже, особенно если сегодня КЗНМ показало вытеснение, это импортозамещение. Прям хорошо. Все бы планы претворить в жизнь. Финал конференции «Дипломы и подарки лучшим». В память о Котовске глава города вручил гостям сувенирные часы с изображением неваляшки. Оксана Леонова, Евгений Краснов, Котовские новости.